Добрый да, день. Привет. Как дела у вас? Жарко. Позвольте. Олег стоп. Что? Это не там, да, это Олег. У вас не очень хороший звук, я вам должен сказать. Ну, как-то... Как, я удивлен, как, почему? Как, Потому как, что как я зв... говорю с помощью наушников. Нет, нет, эхо у меня нет, но просто... Э Частотка вашего звука, знаете, такая как из бочки. Окей. Okay. Я догадываюсь, okay. о чем вы говорите. Вы откуда? И я из Ганновера. Из Ганновера, ФРГ? ФРГ. Okay. Я понял. А я из Белгорода, знаете. А я родился в Белгороде. Да вы что? На улице коммунистическая. Я понял. Именно вот когда была коммунистическая и вокзальная. А я на вот там А я на Губкина. Коммуни... А я на Губкина. А, на Губкина. Ну. Слышь, э, типа, я уже не помню, где это, но во всяком случае, я, я знаю, где. Э. Ну, до центра она идет. Да. Ну э, там я родился и прожил до 15 лет. А что же вас заставило покинуть страну? Ну, я покинул еще в 93 году. Не мила Россиюшка вам, очевидно. Давайте так скажем. Мне не важно было, мила или не мила, но, во всяком случае, у меня была тогда возможность уехать из России, я воспользовался этой возможностью. Почему я воспользовался этой возможностью? Почему? Потому что у меня было намного больше шансов добиться чего-либо за границей, а не в России. А как вы считаете, вот подобные шансы, они были присущи только вам или всем уезжающим из России? Знаете, рыба ищет там, где глубже, а человек ищет там, где лучше. У вас появился акцент в русском языке? Или он... Я не знаю, я не пробую делать акцент, но в любом случае, иногда он появляется. Он появляется. Но вы до 15 лет пользовались русским же языком в своей жизни, да? Все верно. Я понял. А чем занимаетесь в ФРГ? Я, я сейчас директор инженерного отдела. Вот видите, опять вопросы качества звука помешали мне понять, что вы сказали. Директор инженерного отдела. А, в каком, на каком-то, на какой-то фирме, да? Да, мы производим высоковольтные аккумуляторы. Ну, очень интересная работа. Поставляете их, наверное, на Украину, да? Нет, на Украину мы не поставляем их, пос... это для рэвэй, как-то железнодорожной, для вот этих электрички, если вы знаете. И мы также используем для э, не для машин, а для, например, автобусов больших и тому подобное. Что вы думаете по поводу происходящего между вашей исторической родиной и соседней страной? Честно вам сказать, я не думаю, вы, вы будете удовлетворены моим вопросом. Ответа. Мне стыдно, потому что я родился в России. Ну почему же, это просто ответ, и я его приму как факт, и все. Мне вот теперь еще один вопрос меня интересует. Пожалуйста. Вы пользуетесь какими источниками информации для формирования своего мнения на сегодня? Часть его независимый, также те же самые русские. Я очень много смотрю Дождь, это русский канал. Вы считаете Дождь э -э независимым каналом? Я, он не зависит от государства. Вы так думаете? Государство ему не платит. Я просто ваше мнение спрашиваю. Я, я не собираюсь не с вами спорить, я просто спрашиваю ваше мнение. Ну понятно, но. Государство ему не платит. Государство не говорит, кто должен там быть журналистом, кто не должен быть журналистом. А какие источники... Я считаю, что... Какие источники существования. Какие источники существования телеканала Дождь? Ну, за счет чего они живут? Медиа в России доход не приносят практически. Смотрите, если бы ему платило бы государство, они бы не приняли, а с помощью рекламы. А эхо Москвы. С помощью рекламы. Эхо Москвы. Как и другие, другие станции в мире. Например, если мы возьмем тот же самый CNN, это я никогда не слушал эхо Москвы, так что мне довольно трудно говорить. Угу, я Извините, господин. я еще раз, я никогда не слушал эхо Москвы. Я мне понял, очень понял. Я понял, я услышал. -либо эхо Москвы. Я услышал, вас услышал. Э, ну хорошо, да, вам стыдно. Э, эта позиция мне понятна, а. Если... Вы так смотрите, как будто я сделал что-то. Не-не-не-не-не. Нет, нет, нет. Вам кажется, нет. Я просто думаю, как мне сформулировать свой вопрос, Здесь... чтобы он прозвучал а... чтобы он прозвучал э -э толерантно. А как вы к этому относитесь? К чему? Поскольку я кое-что сделаю, извините, я только не ну, как мне так нужно уменьшить. пожалуйста пожалуйста. Да, пожалуйста у вас у вас очень сильно задержка сильная задержка между тем что вы говорите и вашими действиями и я э, теряю ориентацию теряю так сказать нить нить разговора Вы какой-то вопрос задать? Да, я хотел задать вопрос. Правда. Вы сказали, что вам стыдно э, за вашу родину. Э, мне хотелось я бы. вас слушаю. Да, хотелось бы понимать. Вы являетесь гражданином России или уже нет? Вы услышали? Вы услышали меня? Извините. Вы гражданин России не, или? я. Можете... Вы гражданин России или уже нет? Что ж такая задержка-то, а? Ну ладно, вы молодец, к сожалению, это очень тяжело в таком духе продолжить разговор. Очевидно, будет невозможно, я сожалею об этом. Жаль.